было активистское ограничение российских средств массовой информации. Широко открыть это окно в Европу. Военнослужащие, офицеры и генералы советской армии не позволят перечеркнуть путь к будущему, путь нашего народа к свободе. А папа вышел бы против вас на площадь? Как вы считаете? Не знаю. То, что Антон Александрович публично бы выступал, высказывал бы свою точку зрения, свою позицию, вне зависимости ни от каких авторитетов. Здесь вот я нисколько не сомневаюсь. Я просто хорошо его изучил за многие годы совместной работы. Точно, совершенно. Он бы знал грань, за которую нельзя переходить, чтобы не раскачивать основы государственности. А эта грань где, на ваш взгляд? В душе, в голове. Куда же нам плыть? Ну, плыть нам сейчас об этом все думают и спрашивают. Уже несколько лет мы задаем себе вопросы, что делать, и куда плыть, и как это все. И главным образом, как плыть, наверное. Да, и как это будет, это правильно. И я думаю, что, в общем-то, ясно, куда нам плыть. This is the story of my father, Anatoly Sobchak, and his assistant, Vladimir Putin. И у кого вы учились? Самым знаменитым человеком на сегодняшний день является мэр нашего города Анатолий Александрович Собчак. Пожалуйста, товарищ Собчак, телефон, телефон, к микрофону. Нам нужно ставить вопрос о том, чтобы руководители Комитета государственной безопасности больше не входили в высшее политическое руководство страны. At the Leningrad State University, my dad chaired the corporate law department, a field entirely foreign to Soviet principles, and was a Gorbachevian first-wave Democrat. Here, my dad is on vacation in Finland, and with him is his former student and assistant, Vlad, an officer in the KGB. I didn't see much of Vlad's daughters after that. Here, my dad is the first ever mayor of St. Petersburg. The first mayor, co-author of the first Russian constitution, but to some, the first loser, the first corrupt politician, the first political asylum seeker, the man who first introduced Putin to the political sphere. Most of the people who didn't know my dad remember him by those firsts. Those are the things his friends and allies can't forgive him for. Папа! Ну я тоже хочу с вами! Вот Ксения Анатольевна там против всех хочет сказать. Пожалуйста. Да, Владимир Владимирович. Вы против всех здесь присутствующих или вообще против всех? Нет, я за россиян и против несменяемости власти. My dad caught the resignation of the first Russian president, Boris Yeltsin. He didn't quite live to see the victory of his old assistant, Vladimir Putin, in his first presidential campaign. Хотели стать президентом? Нет. 18 years after Dad's passing, I still couldn't muster the strength to recollect his story. To figure out how and why Russia's first Democrats, Boris Yeltsin and Anatoly Sobchak, parted ways. How my father, who would later battle against Russia's security agencies, could have chosen a KGB officer as his right-hand man, and why Boris Yeltsin chose him, my dad's assistant, to be the one to lead Russia into its new era of freedom. Мы должны развивать те принципы, которые отстаивал и которые пытался возродить в нашем государстве, в нашем обществе Анатолий Александрович Собчак. I didn't get the chance to ask my dad these questions while he was still alive. Without these answers, though, it's impossible to understand exactly what happened, both to my dad and to the country whose freedom he fought for. Дамы и господа, товарищи,
Нынешнее поколение людей Земли может стать современником вступления в необратимо мирный период истории цивилизации. Рушатся стены, которые долгие годы разделяли народы, исчезают окопы холодной войны, испаряется туман предубежденности, недоверия и вражды. This is Soviet-era Leningrad, right on the eve of the first free and fair elections, as declared by Mikhail Gorbachev. My dad isn't in the square. He's at a university faculty meeting, where all the professors are doing a spring clean of the graveyard. My dad is still on the faculty and still only a candidate for the Supreme Soviet of the Soviet Union. His whole life still seems to be ahead of him. Я убежден, что то, что произошло в Германии, Чехословакии, Польше, Венгрии, могло произойти только в результате тех процессов демократизации и перестройки, которые произошли уже у нас в стране. Нынешнее число кандидатов в народные депутаты таково, что сделать выбор, причем выбор среди подлинно демократических кандидатов, ленинградцам будет сделать непросто. Анатолий Александрович обратился ко мне, к моим товарищам. During my father's first electoral campaign of '89, Dmitry Medvedev was a graduate student in his department. 20 years later, as president of Russia, Medvedev would ensure that Vladimir Putin, Dad's former student, remains irreplaceable in his reign. Он сказал, что вот он считает, было бы хорошо, если бы молодежка федеральная, аспиранты помогли в этой кампании. Каковы же основные принципы построения правового государства? Первый и главный из них – это защищенность прав человека в обществе. И я бы сказал еще и так – равноправие человека и государства. Могу сказать точно, что на факультете выдвижения профессора Собчака было воспринято весьма неоднозначно. Во-первых, потому что Анатолий Александрович был яркий человек, и действительно к нему и по-разному относились. Ну, а во-вторых, мало кто верил, что из этого что-то получится. Я его отговаривала. Я говорю: Толя, мы интеллигентные люди, ты прожил жизнь, тебе уже 50 лет, ты не вляпался за всю эту жизнь. Но зачем тебе сейчас в это во все вляпываться? Имея в виду вот политику, эти все выборы. Анатолий Собчак, вы коммунист? Да, я коммунист. Но он, ты знаешь, вот как с таким каким-то мальчишеским азартом. Вот есть фотография, где вы едете в троллейбусе номер 7 по Невскому, он шел на Васильевский остров, мы ехали. Вот он в элегантном пальто. Один человек увидел эту фотографию и говорит: ну вот этот человек обречен. Я говорю: почему? Ну вот в советском троллейбусе едет человек в светлом пальто, в шляпе, он обречен. Я его отговаривала. Вы знаете, я и вступал в партию в 1988 году. Впервые я поверил Горбачеву, что это не разговоры, а реальное изменение, после того, как он вывел войска из Афганистана. И вот тогда-то я и подумал, что, наверное, нужно для того, чтобы что-то изменить, надо помочь Горбачеву и его окружению. Люди полемизировали, пикировались. Это вообще производило эффект разорвавшейся бомбы, что прямо рядом с метро вот идет такая полемика. Впервые тогда на моей памяти оказались заклеены все театральные тумбы, столбы различного рода агитации. Я видел еще, как выдвигали в депутаты Народной ССР Собчака. Alexander Belyaev, a democratic opposition activist, shared an office with Vladimir Putin in the early 90s. И уже тогда там присутствовал Владимир Владимирович. Он ведь работал в университете. Да? В университете он работал после Германии, так сказать, и работал там помощником проректора по международным связям. Это должность КГБшная. Анатолий Александрович, естественно, опирался на тех людей, которых знал. Он сказал: вот, Дмитрий, я просил бы вас
в этом всем поучаствовать вместе с другими коллегами. Мы с ним работали не один год и довольно близко, плотно работали. While Vladimir Putin was a student, he attended a few of my father's seminars. My father didn't know Putin personally until after he returned from Germany. Меня вызвал ректор, сказал, что Антон Александрович меня приглашает на беседу. Я к нему пришел, и вот Антон Александрович мне говорит: я хочу вас пригласить на работу. Я ему ответил: вы знаете, я с удовольствием пошел бы работать к вам, но боюсь, что это невозможно. Наступила пауза, он так, знаете, удивился. Почему же? Наверное, даже не могу вам об этом говорить, наверное, не нарушу серьезным образом наши правила. Могу вам сказать, что я не просто помощник ректора, я кадровый действующий сотрудник КГБ. Пожалуй, это было в первый и в последний раз, когда он после довольно длительной паузы сказал: ну и фиг с ним. Я допускаю, кстати говоря, что не случайно там он стал помощником Собчака, что органы так или иначе его туда делегировали. Другое дело, что уже там уже все, так сказать, распадалось. Какая ваша машина? Мерседес или Москвич? Нет, у меня никакой машины нет. Я вообще не имею машины. В 88-м, 89-м, 90-м в Питере Антон Александрович был не просто известен, а он был такой суперзвездой. Anatoly Chubais, the architect of post-Soviet privatization and one of Russia's chief liberal reformers, worked on the same team as my father for about a year. Антон Александрович в этом своем качестве опирался на перечень социальных групп, который в то время был очень ясно очерчен. Научно-техническая интеллигенция практически вся, художественная интеллигенция, большая ее часть или почти вся, вузы, преподавательский состав почти весь, студенты почти все. Это и был, собственно, его электорат, который сформировал всю демократическую основу и для нашего города, Ленинграда в это время, да и для страны в целом. Город, в принципе, жил надеждой и жил какой-то надеждой на то, что впереди там прекрасная светлая жизнь. Natalia Cherkesova was the editor-in-chief of St. Petersburg's independent newspaper. A while later, she married a KGB general, a close acquaintance of Putin at that time. То, что мы умеем, то, что мы знаем, это все, безусловно, востребовано будет. Наступит свобода, наступит рынок, все, что нам мешало, то, что сдерживало нашу энергию, наши эмоции, из этого всего все получится. Но это то, что есть, то, что и называется, в принципе, это была революция, и к этому по-другому относиться нельзя. «4 апреля 1989 года неформальными объединениями Грузии в Тбилиси был начат многодневный несанкционированный митинг перед Домом правительства. That fell out with most of the Soviet generals, party leaders and the KGB right after he was elected to parliament. As a lawyer, as well as someone not explicitly active in the grassroots opposition movement, he was elected to lead the commission in charge of investigating the Soviet military's dispersal of the peaceful protests in Tbilisi. The commission's task was to find out who, in Mikhail Gorbachev's absence, had ordered the troops to disperse the protests, and thus, who was responsible for the deaths of the protesters. Операция была проведена по-армейски, то есть не как пресечение митинга мирных демонстрантов своего собственного населения, а именно как военная операция, которая закончилась чрезвычайно трагически. Погибло 20 человек, среди которых 16 женщин. Был такой шоковый буквально эпизод в работе комиссии, финальный. Вроде все документы есть, но не завершает работу Собчак. Sergei Stankevich, a democratic activist, was the man in charge of the demolition of Moscow's monument to the Chekists, right front of the KGB headquarters. Два главных свидетеля, с его точки зрения, не допрошены. Это два члена Политбюро, Лигачев и Чебриков. Виктор Чебриков был главой Всесильного комитета государственной безопасности. Когда Виктор Чебриков начал нервничать в ходе этой беседы, он возвысил голос, и Собчак его остановил и сказал: вы знаете, привыкайте, пожалуйста, к тому, что с вами беседуют люди, которые вас не боятся. Все, что произошло, мы квалифицировали в нашей комиссии как преступление против человечности. Мы все ходили с транзисторными приемниками, прижав их
к уху в полуобморочном состоянии, не веря тому, что мы слышим. Какие выводы необходимо сделать из происшедшего в Тбилиси? Необходимо сделать следующий вывод, что антиправительственный митинг, антиправительственные лозунги или, скажем, лозунги, связанные с требованием выделения той или иной республики из состава Союза, еще не дают права применять вооруженную силу против людей. За лозунги убивать людей нельзя. С этого момента у Собчака на всю жизнь возник такой раскол и отчуждение между ним и силовой номенклатурой. На нем поставили крест. Собчак Анатолий Александрович, 47-й территориальный округ, город Ленинград. Нам нужно пересмотреть степень секретности в работе Комитета государственной безопасности. Я познакомился с Собчаком на заседаниях межрегиональной группы. Alexander Korzhakov was Boris Yeltsin's chief of security from the late 80s to 96. He personally handpicked the attorney general and was the self-proclaimed second most important man in Russia. Ельцин стал депутатом, членом Верховного Совета, его все время сопровождал, будь то водителем, будь то офицером охраны. Как вы думаете, те люди, которые верят Борису Николаевичу, они правы? То, что верит Ельцину, они правильно верят. Потому что это человек, который для себя уже выбрал путь и с этого пути не свернет. Папа и Анатолий Александрович, конечно, были, так скажем, оба ярких лидера, но таких немножко с разным бэкграундом. Boris Yeltsin's daughter, Tatiana, begins working closely with the president's administration only after Korzhakov is fired. Потому что папа прошел весь путь партаппаратчика, как тогда говорили, в общем, он с производства начал как строитель. Анатолий Александрович, конечно, интеллигент, такой по рождению, что ли, профессор, юрист, в общем, совершенно из другой среды. Не ставьте нашу страну на посмешище перед всем миром. В политике он был прямой. Я думаю, что ему это вредило, на самом деле. Он мог и делал это. Говорил прямо, что он думает, достаточно резких выражений. Собчак вошел в ту команду, которая ориентировалась на Сахарова и была за сотрудничество с Горбачевым. Более радикальная часть, которую в основном воплощал Борис Николаевич Ельцин, она не склонна была сотрудничать с Горбачевым, она рассматривала его как противника. Эта идея прозвучала от Сахарова и мне запомнилась с тех пор на всю жизнь. Главная наша тактика состоит в следующем. Любыми путями нужно проходить на трибуну и просто говорить правду. И говорить правду, адресуясь даже не столько к собравшимся в зале, сколько к тем, кто будет смотреть вас по телевизору. И если мы в таком режиме продержимся хотя бы 2 недели, а съезд планировался на 2 недели, то у нас будет другая страна. Каким я вижу наш парламент? Прежде всего, независимым. Сегодня такой независимости парламент не имеет. Only a few months had passed since my father's election to parliament. And yet I already felt myself a recipient of some sort of special, increased attention. I was the daughter of that Sobchak, the man who was rocking the boat. Бывает много неприятностей на работе, много приходится, в общем, работать, и поэтому он, конечно, изменился, и иногда даже не в лучшую сторону. Выполнить последнюю волю Владимира Ильича Ульянова-Ленина и захоронить его в соответствии с религиозными и национальными обычаями нашего народа и в соответствии с его завещанием. С точки зрения человека, который занимается политикой, это было ошибочное поведение. Если бы он был более изощренным политиком, он бы где-то промолчал, где-то сказал помягче, более округло. Но тогда он не был бы Анатолием Александровичем Собчаком. В общем, это для меня было хорошей школой. Вы, как генеральный прокурор, подписали поручение к самому себе.
Как вы можете это объяснить? Было ощущение, что он только что вышел откуда-то с Елисейских полей, из бутика, одевшись, с тобой разговаривает. Gleb Pavlovsky will, in 2000, become Vladimir Putin's campaign team's main political technologist. Анатолий Александрович, заканчивайте. И мнение избирателей, Анатолий Александрович, и мнение населения. Вы когда ушли из партии? Я вышел из партии во время работы 28-го съезда. Людям хотелось перемен. И вот эти перемены олицетворяли собой яркие, хорошо говорящие, объясняющие какое-то и обещающие новую какую-то жизнь. Они сами были обещаниями новой жизни. In 1990, Dad is already popular across the Union. Checkered jackets in Moscow's department stores are titled Sobchaks in his honor. Then, suddenly, my dad, the star of Gorbachev's rallies, gets asked to chair Leningrad's new, freely elected democratic city parliament. Sobchak proceeds in the most politically unconventional way. He leaves Moscow for home. Вы, как раз вы будете, может быть, одним из первых советов в стране, которые должны взять всю полноту власти в свои руки. In Leningrad, Dad falls out with both of the opposing clusters of Democrats and finally with the military and the KGB. Still, almost 70% of Leningrad's residents elect him as the first ever mayor. In the same election, Leningrad gets back its original historical name, St. Petersburg. Когда Собчака избрали в Ленсовет, практически Путин был руководителем его личного такого аппарата. Нам было по 23, по 24 года. Ну и поэтому Анатолий Александрович сказал, а Владимир, он вот как более такой взрослый, будет среди вашей группы старшим советником. Несмотря на то, что Путин был подчиненным папы, он ему часто возражал. Они могли спорить. И вот при папиной вот этой эмоциональности папе было с ним очень комфортно, абсолютно и надежно. Вот это, наверное, самое главное слово. Он к Собчаку относился такой снисходительной нежностью, потому что он его понимал, он хотел ему помочь. Вот как ни странно, Собчак был его начальником, а Путин хотел ему помочь. Постоянно, так сказать, они были вместе, они ездили очень много за границу. Папа потому и взял его работать к себе, потому что понимал, что этот человек долгие годы жил в Европе, что стиль европейской жизни, вот образ европейской жизни ему хорошо знаком. Наверное, это его очень привлекало. И Собчак, и я выдвигались в руководители в Москве и в Петербурге без согласия Ельцина, не консультируясь и без всякой помощи Ельцина. Gavril Popov is one of the leaders of the democratic movement. He will voluntarily leave his post as the mayor of Moscow a year after his election. Мы сами избирались, мы сами позиции. Ельцин с самого начала понимал, что мы представляем для его власти самую большую угрозу. Я просто думаю, что на позицию Ельцина в отношении Анатолия Александровича, конечно же, повлияло, кроме общеполитических соображений, еще некомандное поведение Анатолия Александровича. Анатолий Александрович человек был очень такой властный. У него воля к власти была там не меньше, наверное, чем у Бориса Николаевича Ельцина. С Собчаком мне контакт стал плотный только когда он попросил Ельцина организовать ему охрану. И когда я стал, если не каждую неделю, то раз в 2 недели я ездил постоянно уже, тогда еще в Ленинград, потом в Питер. Мне кажется, что в то время для Анатолия Александровича идея о том, что через какой-то шаг он будет кандидатом на должность президента России, была одним из вариантов всерьез рассматривавшихся. Я хотел бы видеть своих соотечественников людьми с большим чувством собственного достоинства. Гражданин должен выступать в качестве человека равноправного с государством. Сегодня у нас даже смешно об этом говорить, настолько несоизмеримо положение гражданина и государства. Но завтра, если мы действительно хотим создать новое общество, это должно быть нормой.
Эта группа лиц от имени так называемого Комитета по чрезвычайному положению предложила мне издать указ о возложении обязанностей президента на вице-президента Янаева. Понимаете ли вы, что сегодня ночью вы совершили государственный переворот? Did you ask for any suggestion or any advice to General Pinochet? Меня изолировали от общества. Самолет, который прибыл для того, чтобы я отбыл в Москву, отозван. Все, кто здесь со мной, также находятся, по сути дела, под арестом. Dad happens to be in Moscow on the first day of the coup, where the president of the USSR, Gorbachev, is supposed to be signing a treaty with the rapidly fleeing Soviet republics. In order not to let Gorbachev sign the Union Treaty, the security agents ensnare him in Crimea. Dad gets in his car and drives to the suburbs, to the state dacha of the Russian Soviet Republic's president, Boris Yeltsin. Все Архангельское было окружено автоматчиками, по Москве шли танки. Они с Ельциным поговорили и обнялись, так хорошо, что тут поддержать приехал. А еще не было принято решение, чтобы прям садиться на машину и ехать к Белому дому. Борис Николаевич в тот момент я не видел, он находился как раз в доме. Viktor Zolotov begins his career in Boris Yeltsin's security team, then works as my father's personal bodyguard. In the early 2000s, he will become the man in charge of President Putin's security. Today, it is his agents that disperse the peaceful protests across Russia. Анатолия Александровича я видел. Анатолий Александрович был, знаете, несколько так настроен по-боевому. Он был очень решительный. Он таким прибыл к Ельцину, я помню. Да, взволнован он был, конечно, так. Но, знаете, не тем, что пугливый какой-то такой взволнованный. Он такой, она была решительной. Я почему-то подумала, что Немесий поедет в Белый дом. И я, в общем, даже как-то обрадовалась этому. Но Анатолий Александрович сказал, что нет, он опаздывает на самолет, он сейчас в такое тревожное время должен быть в Санкт-Петербурге. И Ельцин просто откровенно поручил: вы поезжайте к себе, значит, в Ленинград, Питер там, и организуйте, значит, массовые выступления и протесты. В общем-то, мы обнялись, и он меня обнял, маму, вот, сказал, что храни вас Бог. Вот. И, в общем-то, мы расставались так, что мы не знали, увидимся мы снова или нет. Антон Александрович чуть ли не сразу же из аэропорта, из Пулково, прилетев в город, первым делом поехал даже не в кабинет, а поехал именно в командование округа, в Зимний. Приехав туда, он нахально заявил за прям кабинет командующего: здравия желаю, здравствуйте, сел в его кресло, садитесь. И это переворачивает картинку. Доложите обстановку. Ясно и кратко. Тот стал докладывать обстановку, уже сидя на месте. А после чего сказал следующее: что это грубейшее нарушение Конституции, виновные будут наказаны по всей строгости закона. Приказываю вам, запрещаю вам, что какие бы то ни было действия вы исполните. Для нас, воспитанных в Советском Союзе, когда меняется власть путем захвата, это был шок. Alexei Kudrin, along with Vladimir Putin, works as Dad's second in command until 96. In 20 years' time, he'll be the only one from Sobchak's team who will go into the square to protest the electoral fraud. Мы открыли окно нашего кабинета, выставили колонки с радио. Мы притащили микрофон, поставили колонки с микрофоном. Кто-то стал выступать. У нас произошел такой стихийный митинг. А затем, когда приехал Собчак, пришел к нам, подошел к этому окну и выступил из этого окна, объясняя городу, что происходит. Я призываю всех ленинградцев сохранить выдержку и спокойствие. У нас нет против кого вооружаться. Мы законно избранная власть. Я надеюсь, что и военнослужащие, офицеры и генералы советской армии, помня о том, что они часть народа, не позволят перечеркнуть еще раз путь к будущему, путь нашего народа к свободе. Как известно, Владимир Владимирович был действующим сотрудником КГБ СССР,
в ранге подполковника. Оставался им и во время работы в университете, и во время, когда он был помощником в Верховном Совете у Собчака. С одной стороны, я работал с Анатолием Собчаком, да, и он был на стороне действующей власти, на стороне Ельцина и так далее, да. А с другой стороны, попытка вот этого переворота и силовые структуры, они как бы были на стороне тех, кто это осуществлял. Я не мог быть и там одновременно. Ну, я сказал, что я для себя выбор уже сделал, я работаю с вами, и я не могу метаться туда-сюда, я должен быть, чувствовать себя, во-первых, уверенно, поэтому в данной ситуации самое правильное для меня — написать рапорт и уйти в отставку. На что он мне сказал: хорошо, так и сделайте. Я позвоню Крючкову. Да. Я так удивился немножко, думаю, ну что он Крючкову будет звонить, Крючков пошлет его подальше. Он действительно позвонил Крючкову, и рапорт мой был подписан буквально в течение 2-3 дней. While military vehicles are occupying Moscow's main streets, Boris Yeltsin denounces the conspirators as lawless. He calls on the people to refuse to submit to orders from the security agencies which removed Gorbachev, the president of the USSR, from office. In St. Petersburg, Dad rushes to address the nation on live TV just before it gets shut off. Я иду на телевидение, выступаю и говорю о том, что это преступники. Это не председатель Совета Министров, это бывший председатель Совета Министров и государственный преступник. Это не министр обороны, а это бывший министр обороны и государственный преступник. Мы не должны дать этот шанс в руки военных. Вся история наша прежняя убедила меня в одном, что в крутые переломы истории отсиживаться — это самый худший способ самосохранения. Потому что многие из тех, кто активно боролся, многие погибли, но многие выжили. А вот те, кто отсиживались, скажем, из ученых, они погибли почти все. Сегодня собраться на митинг на Дворцовой площади к 10 часам. Всех ленинградцев мы призываем выйти на улицы и площади и продемонстрировать поддержку руководства России и неприятие действий заговорщиков, осуждение действий государственных преступников. Проводим митинг, а потом возвращаемся на работу. That was the first and only time in our recent history when the working class went out to the protests on the square to defend democratic freedoms. Это как будто вот действительно на город снизошла Божья благодать, и у людей вдруг открылись глаза и хлынули наружу самые лучшие чувства. Они выступили против власти, против вот этой военщины, против стремления их задавить, против той власти, которая их считала за быдло. Вот это вот ощущение того, что от тебя зависит жизнь в этой стране, что ты можешь. И вот это вот ощущение переполненного замечательными людьми города, которые готовы были безоружными идти на танки только для того, чтобы отстоять свое право быть свободными. Это я уж люблю, да. August of 91 marked the peak of Dad's political career. The following years will be intense for St. Petersburg. The attack on the parliament building in Moscow, the adoption of the first Russian constitution, which Dad co-wrote, and the start of the First Chechen War, to which Sobchak objected. But all of these events happened on his way down. That's where Dad's journey to Paris began. Его взлет, вот то, что было его взлетом, совпало с таким духовным и подъемом такого большого количества людей, целого, наверное, даже целого поколения. Другое дело, что это поколение шлепнулось вместе с Собчаком. Что делать? Такая судьба у нас. Россия спасла демократию, спасла союз, спасла мир. Я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. Сразу же после путча и меня, и Анатолия Александровича Ельцин и его команда вообще отстранили от обсуждения всех вопросов, которые они обсуждали.
Мы ничего не знали о том, что они делают и что обсуждают. Нужно, конечно, понимать позиционирование Собчака в целом в российской политике в это время. У него мощное имя, у него за спиной федеральные каналы, которые с удовольствием всегда предоставляли ему слово. И он, конечно же, позиционировал себя как достаточно независимый политик. Самое главное, наша ошибка тогда с Анатолием Александровичем была следующей. Мы уже обязаны были понять, что мы разошлись с Ельциным, разошлись с этой линией, и что надо искать другую линию. Some observers question whether the move toward a Western-style economy is moving too fast. But in Portland today, a leader of the Soviet reform movement said the problem is that it's moving too slow. Mark Freiberg reports in his conversation with Anatoly Sobchak. А жизнь ухудшалась с каждым днем, потому что, с одной стороны, никаких товаров, с другой стороны, полное обесценение денег, и город оказался без грамма хлеба, сахара, мяса. В общем, ситуация была ужаснейшей. Это самый драматический период во всех 90-х, потому что цены прыгнули в том году, инфляция была, чтобы напомнить, 2400%. У нас нет этого продовольствия. Вся эта беда в том, что мы не получаем сегодня никакого продовольствия. Украина нам уже второй месяц ни одного грамма не поставляет. Прибалтика еще в начале осени прекратила. Вот в чем вся проблема. Sobchak, who's also the mayor of Leningrad, said Soviet citizens would tolerate the price hikes if the government had created adequate supplies. Я прекрасно помню, как дефицитом было все, как было ощущение нехватки всего. Svetlana Sorokina, a superstar and a symbol of the newly free Russian press, will become unemployed by the early 2000s. В Петербурге были колоссальные очереди за сигаретами, и люди продавали банки с окурками. Рубль, по-моему, стоила банка литровая окурков, а 3 рубля там какая-то побольше банка. Все считали, что, Собчак, он же, так сказать, с Ельциным заодно, они вместе это все делают. Хотя вот тогда-то возникла первая трещина и началось расхождение, потому что я считал, что вот эта так называемая шоковая терапия – это цинизм по отношению к народу. Я постараюсь ответить на ваши вопросы. Но я думаю так, мне не нужно особенно объяснять, как я защищал ваши интересы в Верховном Совете. И я думаю, что то последнее, что я сделал, написав новый проект Конституции, по которому, если бы он был принят, я думаю, нашей стране жилось бы гораздо разумнее и гораздо легче, я выполнил свои обязательства перед избирателями. Мы замерзаем, вот я сплю так, ватное одеяло, вот эта шуба наверху, шерстяные носки. Мы же не живем, а мучаемся. Так же тоже не... Выгнать половину чиновников, которые у вас берут взятки, и создать комиссию по проверке качества продаваемой в магазинах Я живу в притоне, многодетная мать, 19 метров. У меня сын чемпион СССР, между прочим, 2 года назад. Газу голова болит. Мы обогреваемся, нас голова Великая болит. Германия мне собрала 2000 марок, сейчас 100 тысяч рублей. Я куплю квартиру. Я живу в притоне. Вот скажут все свидетели, вот как я живу. На меня начихало, вот я многодетная мать. Я вам искренне сочувствую. Вы знаете, помочь можно тогда, когда для этого есть возможность. Он критиковал не только меня или Гайдара, он критиковал Ельцина. Он осознанно позиционировал себя как человек, который имеет право высказать негатив по отношению к тому, что делается в целом на федеральном уровне. Я переговорил тогда с президентом Франции, с премьер-министром Англии, с канцлером Колем, с президентом Бушем. И мы договорились, что будет оказана массированная гуманитарная помощь, главным образом за счет американского продовольствия, которое хранилось на базах в Германии. Кому спасибо? И вам, и гамбургский, и гамбургский товарищам. А Великобритания тогда, Маргарет Тэтчер, выручила благодаря
моей просьбе Ленинградскую область практически бесплатно. И, в общем, тогда мы и Ленинградскую область сумели вытянуть тоже. Я помню август-сентябрь 91 года, ликование людей, которые впервые почувствовали себя свободными. Если бы мы этот энтузиазм сохранили, а тогда все можно было сделать. И мумию захоронить, и партию эту запретить, и функционерам запретить становиться депутатами, губернаторами и прочее, и привлечь сразу новых людей. Понимаете, вот разбить эту сплоченную чиновничью рать, которая страной завладела под названием номенклатуры и которая управляла страной. И мы не смогли этого сделать. Er ist Oberbürgermeister von St. Petersburg. Er hat seine Frau Ludmilla bei sich, was mich sehr freut. Hier ist Anatoli Sobchak. Waren Sie schon mal in München einkaufen oder ist das Moskau-Mode? Эскада – это моя слабость. Skado ist meine Schwäche. Собчак стал раздражать. Вот это наступил тот момент, когда стал раздражать Анатолий Александрович. Там много было, конечно, слагаемых этого, много было слагаемых. Задним умом все мы умны. Я понимаю, что, наверное, много испортила просто для папы, портила, потому что, как-то так получилось, что с самого начала, когда он только взлетел и появилось это особое внимание, он сказал, мы должны не изменить свой стиль жизни. Вот как мы жили, так мы и будем жить. Очень хорошо помню наш разговор на нашей маленькой кухне на Кустодиева, вот когда это все происходило. И я говорю, вот ты знаешь, у меня впечатление, что я танцую в кардебалете, но заболела какая-то прима-балерина, и меня взяли на главную роль. Он говорит, наверное, так и есть. Ты будешь теперь играть главную роль. Вот это была, конечно, ошибка, безусловно. Тогда, во-первых, я сама это не очень понимала, а во-вторых, не находилось человека, который бы мог это мне сказать. По факту к Собчаку ближе был Путин. И у них сложилось между собой в целом доверие. По целому ряду вопросов, в том числе впоследствии это и сотрудничество с правоохранительными органами, курирование их. Владимир Владимирович был ближайшим конфидентом. Понятно, что многие вещи, которые подписывал Собчак, они проходили первичные документы через Владимира Владимировича. What did my father know about his assistant back then? Did he understand him? Putin's position in the St. Petersburg mayor office has inspired many criminal myths, in which my father occupies either the role of the stupid, air-headed romantic or that of the older associate who protected his own. How much did my father know about all of this? What made him put so much trust into a KGB officer? Специфика Петербурга тогда была, в отличие от Москвы, в том, что там было два разных мира, то, что называется криминальным Петербургом, и сразу за ним начинался уровень политический, который был значительно более риторичным, чем в Москве. И вот между ними находился Путин и его друзья, которые решали практические вопросы. Как организовывать операции коммерческие, как организовывать снабжение и так далее. Сейчас заместитель Собчака Путин зачитает вам обращение. Модель прямого задействования околокриминальных кругов в решении практических вполне государственных задач. Часто ему приходилось ездить в командировки, а в городе могло произойти всякие ЧП, все что угодно. И нужно было мгновенно принимать какие-то распоряжения, приказы. Собчак оставлял ему бланк распоряжения мэра со своей подписью, а бланк был пустой. Потом он взял бланк мэра, расписался внизу, чистые листы мне отдал. И сказал, когда решение состоится, текст сюда внесите окончательно. Очень криминализованная публика, с которой надо было общаться прямо.
в отличие от Москвы. Был один моментик такой, честно говоря. Ну, я детали не хочу рассказывать, но вот эти бумажки, о которых вы сказали, бланки, пустые бланки с подписью. Начали там кое-что, пытались попросить. Я достал этот бланк пустой, показал его с подписью Собчака. Я говорю, ну смотри, вот человек уехал, поставил свою подпись, я могу здесь написать все, что угодно. Уровень доверия, понимаешь? Окей, извини. С одной стороны, государственник Собчак со своим культурным багажом, я не знаю, какое количество цитат, которые Владимир Владимирович приводит, заимствованы им не из первоисточников, а из рассказов Собчака. А с другой стороны, люди, с которыми приходилось, извините, ходить на стрелки. Где-то на этой границе формировался вот такой раздвоенный Путин. Мы приветствуем спортсменов Австралии, Австрии, Азербайджана. Мы думаем, что игры доброй воли в нашем городе принесут нам огромные убытки и дополнительные расходы. Анатолий Собчак так волновался и так рвался в бой, что совершил аж 2 фальстарта. А мы со своей стороны, из городского собрания, сделаем все, чтобы, опираясь вот на вот эту ситуацию, все-таки сдвинуть Собчака с его поста. Нет, Собчак разгружает баржу с зерном, такой картинки никто не видел. То, что Собчак открывает заводы, встречается с людьми, приезжает, то есть обычная протокольная съемка, которой было очень много, она была, но не она же ложится. Но если вы раз в неделю будете показывать баржу, а раз в неделю будете показывать открытие кинофестиваля или встречу с мэром Парижа Жаком Шираком, то запомнится у вас Жак Ширак и Клаудио Шифер, а вовсе не разгружание Собчаком баржи. На самом деле он искал, в общем-то, таких плодовитых инвесторов. Out of the Kremlin's entire administration, Dad worked most closely with Sergei Filatov, especially during the development of Russia's first constitution. Для того, чтобы Санкт-Петербург не остался у нас самоголенным городом. Средств налоговых, которые были в городе, их явно не хватало. Федерального бюджета им не доставалось никакого. Толь Саныч собирает ветеранов. Sergei Tsepляев, as the federal center's representative, is present at all of the Sobchak's official meetings. И рассказывает о том, как приехал Коль, как они вместе с Хельмутом Колем поехали на кладбище Пискаревское, как Хельмут Коль возложил венок, сказал там необходимые слова покаяния. Дальше выступает с ответным словом ветеран, полный кавалер орденов славы, который начинает так. Вот тут Анатолий Саныч нам про Коля рассказывал. А я вам, товарищи ветераны, вот что скажу. Мы немцев били, бьем и будем бить. И после этого взрыв аплодисментов в зале. Такая же проблема была в выступлении, например, с военными. Все говорит очень хорошо. И под конец говорит фразу. И я хочу, чтобы наша страна гордилась не военными там достижениями, не там армейскими и прочими делами, а культурами и так далее и тому подобное. Я жил жизнью, в которой я получал удовольствие. А теперь даже вот мне говорят, что показывают фестиваль французских фильмов. В прошлые бы времена я бы бросил все и пошел и все бы увидел. А сегодня я не могу этого себе позволить, потому что у меня все расписано. Мечтаю о том времени, когда я уйду из политики и смогу вернуться в университет. Мэр де Блазио может себе позволить там участвовать в каких-нибудь гей-парадах или что-нибудь еще там. Вот, рассказывать. У нас этого недостаточно. Он как бы оказался в ответе за все непереносимые трудности этих первых лет 90-х. Я не жила это ты меня засадила. Вот он оказался в ответе за все. Лишение работы, лишение денег, невозможность там лечиться, там, не знаю, там, учиться. Это все тоже было, и это все тоже досталось Собчаку. Такова судьба реформатора. Такова судьба людей, которые делают революцию. В сегодняшних всех газетах вы пререкли, что наша встреча сегодня, она провалится. Так вот, не первый раз я вам говорю, что вы провалились. Я, во-первых, видел, что, особенно когда мы выезжали за границу, что лидеры зарубежных стран, они смотрели на Собчака как на возможного кандидата в президенты России.
и общались с ним именно в таком качестве. Для меня это было очевидно. Наше партнерство рассчитано не на 1 год, не на десятилетие, а на столетие. Связь с первыми лицами Запада была, и это действительно вызывало раздражение у москвичей, у элиты Москвы. Я не знаю, как к этому относился Борис Николаевич, но через других лиц я слышал и понимал, что он не с большим одобрением, вообще говоря, к этому относился. В 1994 году мы встречались с Собчаком в его кабинете, и он прямо сказал, что он хочет баллотироваться в президенты России в 1996 году. Даже сказал мотивацию. Ельцин не способен управлять страной. Я думаю, что он говорил это не только мне. Это дошло в конечном счете до президента. Понимаешь, у меня же тоже все-таки был, хоть я и была политичной, но менталитет-то был советский, что я думала, что ему нужно именно что? Идти вверх. Вверх куда? Ну, то есть что, президентом? Ельцин не считался автоматическим кандидатом от демократических сил в этот период. Анатолий Александрович, а скажите, видите ли вы сейчас Ельцина единым кандидатом от демократических сил? Потому что сейчас уже существуют очень разные мнения по этому поводу. Да, думаю, что это будет уже трудно. Не было ничего, что говорил бы о том, что он собирается бороться против Ельцина. Я этого не видел никогда. Собчак был мэром крупнейшего города, второго в стране. Valentin Yumashev was the future head of the president's administration, as well as Boris Yeltsin's future son-in-law. He co-authored 2 of Yeltsin's books. He is also the only person in this film who didn't know my father personally. Они встречались, они взаимодействовали, они при этом имели разный взгляд на то, как должна развиваться Россия, страна. Я никогда не чувствовал и не видел того, что Борис Николаевич, президент, стал воспринимать Собчака как человека чужого. Он воспринял его как человека своего, близкого, но который важных вопросов его не поддерживает. Это ему не нравилось. Я считал, что на эти выборы, кроме Ельцина, должна быть еще какая-то альтернативная кандидатура. Я Ельцина, так сказать, убеждал, что, Борис Николаевич, вы только что пережили 2 инфаркта. Я желаю вам здоровья и благополучия. Но не дай Бог, во время избирательной кампании с вами что-то случится. И у нас не остается выбора. Мы должны будем голосовать за Зюганова. В какое положение вы нас ставите? Были ли у него собственные амбиции? Я не знаю. Он мне никогда об этом не говорил. Не секрет, наверное, что Анатолий Александрович был индивидуалист и человек амбициозный. Но я на 100% уверен, если бы у него были какие-то договоренности с Борисом Николаевичем, как с президентом, и как с будущим кандидатом в президенты на 2-й срок, Анатолий Александрович Собчак никогда не нарушил бы данного им слова. Борис Николаевич не видит всей правды, значит, надо ему это показать в заостренной форме. Надо обратить его внимание, что измена рядом, измена тут, вот она уже у порога, и, значит, надо его остановить. Я говорил с Борисом Николаевичем несколько раз. Фотографии показывают, что жизнь идет. Хорошо. Что очень плохо, что его пытаются рассорить с Собчаком на базе того, что его как бы представляют как конкурента или как человек, который хочет занять его место. Борис Николаевич молчал всегда. Вот он умел молчать. Коржаков способен на интригу. Он в аппаратном мире. Он комбинировал аппаратные средства, новые демократические возможности и, конечно, возможности бывшего КГБ, ФСБ, в том числе достаточно экстремальные. Сам Борис Николаевич обратился ко мне с просьбой подобрать ему генерального прокурора. Я, выбрал Скуратова, вызвал его на беседу к себе. А я сказал, что я вас об одном прошу, чтобы кто бы вам ни позвонил,
Я вам буду там названивать, там что-то там, кому-то что-то смягчить там, или наоборот кого-то посадить и так далее. Президент будет что-то точно так же на вас действовать. Ваша задача – действовать согласно закону. Когда я вернулся из очередной командировки в Санкт-Петербург и прилетел сдавать оружие, и меня вызывает Коржаков в кабинет, в первый корпус, в кабинет, где я потом сам тоже находился, будучи руководителем службы безопасности президента Владимира Владимировича. За столом сидел Барсуков и Коржаков, он мне говорит: давай все, сваливай от Собчака, мы все знаем, что он говорит, то есть это говорит о том, что вы старели прослушки, что он делает, что он говорит, значит, и тебе больше там нечего делать, вот, поэтому давай возвращайся сюда к Борису Николаевичу, все. Дальше без тебя там все будет организовано и так далее. Они еще тогда боролись за отмену выборов и говорили, что да, Борис Николаевич, вот давайте вы перенесете года на 2 выборы, да? Вы вроде бы не так сильно нарушаете Конституцию, ведь вы навсегда только, значит, на пару лет сдвинете. Вот эти пару лет еще побудете, потом, значит, уйдете, и вот, значит, дальше будут выборы. Так вопрос о переносе выборов. О том моем знаменитом высказывании, где я просил перенести выборы. Я просто еще раз повторяю, что не отменить, а только перенести. Коржаков не захотел. То обсуждалось у нас, это выборы перенести на 2 года и назначить на всякий случай преемника. Произошел просто разрыв с Ельциным и его командой, потому что я резко выступил против тех планов переноса выборов, которые существовали тогда. Ну, Анатолий Александрович Собчак никак не мог бы поддержать их никогда. Ну вот все это, наверное, накапливалось и вызывало соответствующую реакцию. Действительно ли команда Коржакова влияла на Ельцина и почему? Ельцин – президент России. Коржаков – руководитель Федеральной службы охраны. Барсуков Михаил Иванович – руководитель Федеральной службы безопасности. А генеральный прокурор у них в кармане. Это силовые структуры государства. Это основа основ реальной власти. Ну, конечно же, они имели сильное влияние на Бориса Николаевича, безусловно. Вначале все хотят убедить, что политика не может быть другой, кроме как грязной. А потом в политику начинают приходить действительно грязные люди. Потом начинают охранников выбирать депутатами Государственной Думы, соответствующие люди становятся политическими деятелями. Dad says these words in the latter half of the 90s. He couldn't have anticipated that in the next 2 decades it will be precisely President Putin's security agents who will experience the most phenomenal political career growth. Возьмите те же суды, прокуратуру, МВД, ФСБ. Это же и с армией случилось. Там большинство людей, они в душе противники нынешнего режима. Вот если спросить каждого из них, вот тет-а-тет, а что тебе больше нравится? Вот та советская власть, в которой ты жил, или то, к чему мы стремимся сегодня? Вот эта свобода, демократия. Он скажет, что, конечно, та жизнь была лучше, благоустроеннее, спокойнее. Главное, он в той жизни был личностью, его боялись. А здесь кто он? Dad announces loudly and in print that he will run for office in 1996, but not for president. Instead, he's running for governor of St. Petersburg. This is his way of letting both Moscow and Yeltsin personally know that he is not a contender. Идея выборов в Петербурге, или точнее даже сказать, идея нашего участия в этих выборах. Kashmarov, a political technologist, will lead Dad's contenders' campaign in the election. Afterwards, he changes his name and disappears from the professional field. А вот де-факто она возникла в качестве вопроса, можно ли избрать другого человека в Петербурге вместо Собчака, она возникла в офисе с контракта. 1991 года начала развиваться компания «Союзконтракт», а в 1995-м уже самой большой частной компанией в России стала. During the 90s, Soyuzkontrakt was Russia's largest importer of American chicken, all of which came in through St. Petersburg's seaport. Мое отношение к Анатолию Александровичу – это такое смешанное отношение. С одной стороны, восприятие его как народного трибуна, героя, фактически титана. И
восприятие его как достаточно слабого администратора. Мы съездили в Петербург, провели исследование, пришли в Союзконтракт и сказали, что избирать можно Яковлева. Яковлев отвечал за строительство и городское хозяйство как вице-губернатор. Анатолий Александрович его пригласил на работу, сделал своим заместителем, доверял ему. Ну как же, не предал? Предал, конечно. А по-другому это не называется. Это родилось после того, когда один из моих коллег, хотел пойти на выборы. As Yuri Ritnik recalls, him and Dad's second-in-command, Vladimir Yakovlev, made the decision to join the electoral campaign against Sobchak after spending 40 minutes in a bar. И вот так подумав, решил, почему не попробовать? Если ты человек честный и собираешься вступить в честную борьбу, то ты как минимум должен сам уйти из этой команды. Не дело быть первым заместителем мэра и, так сказать, пытаться всадить ему нож в спину. Контакт с Кремлем и обмен мнениями, и, так сказать, уточнение позиции Кремля где-то в октябре-ноябре 1995 года. Мы общались с Рогозиным Георгием Георгиевичем. Это был первый заместитель Коржакова, генерал-лейтенант. В советские времена он был генералом КГБ СССР, а вообще это разведка. Значит, я могу сразу сказать, что служба безопасности президента вообще это не занималась. Команда службы безопасности работала вся в штабе у Ельцина во главе с Георгием Рогозиным, моим первым заместителем. Его называли в Кремле «звездочет». Я бы сказал, что он был одним из аналитиков очень серьезных. Наверное, он был там одним из мозгов службы охраны президента, а может быть даже больше. У нас было ощущение, что что-то надо менять, что что-то не так. Не так именно в векторе развития. Я пришел к Георгию Георгиевичу и предложил, а не избрать ли нам Яковлева вместо Собчака. Он сказал, оставь бумаги. Я ему оставил записку нашу по этому поводу. Через какое-то время он меня пригласил и говорит, давай, действуй. Победа Собчака на сегодняшних выборах в Петербурге будет для Ельцина мощным воодушевляющим фактором. Поражение петербургского мэра поставит российского президента в положение последнего из могикан. Ни один человек не верил в то, что возможно избрать никому неизвестного человека за несколько месяцев. Родился замечательный слоган «Выберем Яковлева вместо Собчака». На утро весь город был обклеен листовками, и через день все знали, что какой-то Яковлев, непонятно какой, неизвестно какой Яковлев, его собираются избрать вместо Собчака. На кампанию по выборам в 1996 году, кампании Яковлева, мною было потрачено $12 миллионов. Не было ни у кого таких масштабов в 1996 году. На поддержку предвыборной кампании Собчака там суммы были, я думаю, в 10 или больше раз меньше. 6 months before the gubernatorial election, a committee consisting of interagency security representatives arrives in St. Petersburg to investigate corruption charges against the mayor's office. Nobody is allowed access to the investigation materials. Despite this, the city's newspapers quickly start printing leaks from the case, mentioning bribes to various officials, sometimes to people from the office, sometimes to Sobchak, which take the shape of the new apartments. The press dubs the criminal case the Sobchak case. Leaflets that supposedly contain details of the case appear inside every mailbox in the city. In the fall of 2017, Russia's Attorney General's office allowed me access to the case files. Мне было поручено ехать в город Санкт-Петербург, расследовать уголовное дело, которое начато было тамошней прокуратурой одного из районов. Proshkin, the Attorney General, has just finished investigating the 1993 shootout of Russia's parliament. He, as the man in charge of the most sensitive cases, gets relocated to the St. Petersburg and assigned to the Sobchak case. Вышли ж мы все из совка. Вот квартира – это самый большой актив. Это самое ценное и большое, что вот есть у человека. Когда мы переехали сюда, это была большая трехкомнатная квартира. Понимаешь, а как же вот мы уже стали ездить за границу, уже мы знали, что у людей есть 2 спальни, что должна быть столовая, где принимать гостей. Все расселяли, действительно, все расселяли коммунальные квартиры. Все это делали, если были деньги, они у нас действительно были.
И мы тоже вот соседние квартиры узнали там в ЖЭКе, что там коммуналка, и что люди хотят, не держатся за центр. Стали расселять эти квартиры. Все были довольны, все получили квартиры. Я подумала, что вот оформим еще квартиру и опять начнут говорить, что как это так. Поэтому, в общем, на случайных знакомых людей, которым доверяли, оформили. И вот эта оглядка как раз здесь сыграла свою роковую роль. Надо было делать. Why did my parents sign over the adjacent apartment's lease to some random acquaintances? Why did they choose to hide their purchase of the neighboring apartment? Those were the questions the commission latched onto. Those were the questions that provoked all the moral accusations against my father. Я даже не представляла, что это может быть так раздуто, что это может привести к таким роковым последствиям, Ксюша. Вот собственными руками бы подожгла это все, если бы знала. Набирать было нечего, по крайней мере, в отношении ленинградских чиновников, санкт-петербургских чиновников можно было набрать очень много, так же, как, наверное, сейчас. Но вот в отношении главного действующего лица и, в общем, как бы там дело ни называли, но это дело было, конечно, в отношении мэра города Санкт-Петербурга. Это однозначно. То есть вот за полгода я не нашел вообще ничего, чтобы ему предъявить в обвинении. Я только где-то к середине кампании осознал, с кем я имею дело и кто играет против меня. Обратиться к вам нас заставил ход предвыборной кампании по выборам губернатора Петербурга. Я пытался встретиться с президентом, проговорить с ним, почему вдруг все ополчились против меня. И расчет прост. До выборов остались считанные дни, и за это время опровергнуть что-либо через суд уже практически невозможно. По-моему, в самом начале марта 1996 года вместе с генеральным прокурором и с заместителем генерального прокурора мы ездили в КГБ. Там были у Барсукова, кто тогда руководил. Там был министр внутренних дел Куликов и был Ильюш, это помощник президента Ельцина. И вот они все у меня спрашивали, когда я смогу предъявить обвинение. Кому? Естественно, главному действующему лицу Собчаку. Ну, я сказал, если у нас будет что предъявлять, мы предъявим. На этот момент ничего нет. Причем больше всех это интересовало, естественно, представителя президента. Потом я понял, что это все организованное, и компания организованная по, я бы сказал так, по худшим, а может и лучшим образцам КГБ, когда, знаете, запускаются разные слухи. Мы считаем свободные выборы основным завоеванием демократии и всегда поддерживали мэра, а также отказ Анатолия Собчака от продления его полномочий под любым предлогом. Mom is essentially in charge of my father's electoral campaign. Sobchak wins the first round of the election and moves on to the runoff. His deputy, Yakovlev, also moves on to the second round, having lost to my father by 8%. Уже, фактически перед голосованием, не за 10, наверное, Собчак и Нарусов начали, так скажем, стучаться в Кремль, чтобы Собчака принял Ельцин. Я просто позвонил Георгию Георгиевичу и сказал, что, Георгий Георгиевич, там смертельно это не нужно, потому что там они еще придумают. Последний раз его не принял Ельцин. Хотя Собчак сидел в приемной. Что касается меня лично, то я подам в отставку. Мне здесь места не было уж никак. Существенную роль, мне кажется, на результат выборов 1996 года оказали телевизионные дебаты. Добрый вечер. Добрый вечер. Потому что в них Анатолий Александрович вел себя как герой вот того 91 года, а Яковлев вел себя, как многие говорили, как там монтажник, сантехник и так далее. Так вот, просто на тот момент запрос был на того, кто может починить трубу. Я смогу договориться и с москвичами, с бизнесменами, с теми людьми, кто о деле говорит, а не на балалайке играет, не тарахтит.
Анатолий Александрович достаточно нас жестко отодвинул от этой предвыборной работы. Он сказал, что вот у меня будет штаб, он будет заниматься, вы занимаетесь текущей работой. Ну, я вам скажу, может быть, одна из серьезных ошибок была то, что я Путина отстранил от участия в выборах, оставил его, как говорится, на хозяйстве, а занимался этими выборами сам. В своих выступлениях вы повторяете, что Генпрокуратура не возбуждала уголовное дело против вас. Вы даже запросили в прокуратуру, есть ли такое уголовное дело, и получили ответ «нет». Но как юрист вы знаете, что уголовное дело возбуждается либо против конкретного гражданина, либо по факту. Например, в Белоруссии, и вы тоже хорошо знаете о таком маньяке Чикатило. Так вот, в течение нескольких лет велось уголовное дело не против него, а по фактам. In the next 20-something years, not a single Russian high official participates in election debates. My father lost the election by 15,000 votes, 1.5 percentage points in a city of 5 million. I'm proud that my father ran in an election, the results of which were not predetermined. На мой взгляд, выборы были самые честные из всей российской истории. Таких выборов больше, мне кажется, не повторялось. Порасследовав это дело, я сам себе постоянно задавал вопрос, а зачем меня сюда отправили? Этот вопрос был одним из оснований того, что я в 1996 году летом подал заявление об уходе в отставку. Он проиграл сам себе. Он мог у нас выиграть, если бы он играл против нас, если бы он знал, против кого он играет. Я думаю, что Собчак выиграл бы, если бы у Яковлева не было финансовой поддержки. Когда наивного человека побеждают, то на сердце, конечно, скребет. Мы вышли на кухню, я стала готовить кофе. Вдруг он подходит сзади, обнимает меня за плечи и говорит: ну что, возвращаешься в кардебалет? Для меня ведь главное это даже не то, что я проиграл выбор. Это, в принципе, нормально. Сегодня выиграл, завтра проиграл. Здесь было вот иногда даже отчаяние от того, что против тебя ополчились те, которым ты доверял и с которыми тебя связывали очень близкие отношения. А с другой стороны, что на тебя выливают ушаты клеветы и домыслов. А ведь труднее всего опровергать клевету. The history of an entire country develops through a chain of miscommunications, jealousy, intrigues, and coinciding interests. The Security General and the resident stargazer, a GRU general, a young ambitious millionaire, a political technologist that wants to change the election's vector, the Attorney General, with all these people against him, the man in the pale coat and hat is doomed. Boris Yeltsin will win the election. Korzhakov's team will be replaced by liberals along with the president's daughter. Kudrin and Putin will leave for Moscow. Почему вы все-таки решили покинуть Петербург, перебраться в Москву? Ну, как вам сказать, вы же знаете, наверное, что у нас выборы были. This history's big ban will lift them onto an entirely new level. But this history doesn't end with Sobchak's loss. That's where it begins. First, my father isn't reinstated at the university in fear of angering the new governor. Then, the Sobchak case will change our lives entirely. Это было после проигрыша, это было, когда тучи сгущались. В каком это месяце было, я даже не скажу, не помню. Sati and Vladimir Spivakov will endlessly support my father during his migration to Paris. В какой-то момент, я сейчас начинаю понимать, казалось бы, Собчак, который общался и мог по прямой связи позвонить или связаться с мировыми лидерами, да, который знал всю верхушку страны. Для меня был шок, что он приехал в Москву, узнав, что мы после какого-то концерта встречались с Наиной Иосифовной, с Борисом Николаевичем, и что я общаюсь с Наиной Иосифовной, собираюсь вроде как к ней в гости. Для меня было шоком, когда Анатолий Александрович приехал к нам домой и сказал мне: ты бы могла бы от меня передать письмо Борису Николаевичу?
Ельцину. Потому что я по своим каналам, боюсь, этого сделать не смогу. И когда он приехал домой и привез мне это письмо, он сказал: я тебя прошу, я специально не заклеиваю конверт, прочти его, потому что я хочу, чтобы ты знала, что ты передаешь. Я говорю: ну что, Валя, я вам... Нет, ты прочитай. И я помню, что оно начиналось словами: дорогой Борис Николаевич, как бы вспоминая всю нашу общую историю, вспоминая историю наших отношений с момента, как мы знакомы, могу только догадываться, но не знаю, кто ошельмовал меня в ваших глазах. Вот это слово «ошельмовал» меня тогда поразило, оно мне как-то осталось. А потом это было письмо просто о том, насколько он готов поддерживать Ельцина, насколько он хочет быть полезным, насколько он чувствует опалу, но не понимает, в чем она, насколько он чувствует, что президента против него накрутили, но хотел бы объясниться напрямую. Я помню, что Наина Осина позвонила мне, сказала: я передала письмо, я прочла его, передай им, пожалуйста, что я очень им сочувствую, я их очень поддерживаю, я к ним очень хорошо отношусь, но говорю я от себя. Это был обычный день. Я встречался в здании ЮНЕСКО с журналистом. И после этого вышел, вдруг меня окружили люди. 1-2 сотрудников оперативной службы в кожаных куртках вокруг все это окружили. Я говорю: вы могли бы прислать ко мне повестку домой. Потребовали, чтобы я следовал для дачи показаний. На мой взгляд, вторую волну в деле Собчака запустил Скуратов, генеральный прокурор в тот момент. Для него было важно продемонстрировать Ельцину, что вот то дело, которое было возбуждено в 1996 году, оно было возбуждено не напрасно, что это не какая там политическая какая-то интрига, а это реальное дело. Выделены 4 эпизода пока что преступной деятельности. Они оцениваются и изучается ряд других обстоятельств работы Анатолия Александровича. Я думаю, что здесь также следует ожидать еще ряд, скажем, наших акций в этом направлении. Я сел в машину, позвонил домой, предупредил жену. Вот она немедленно поехала в здание Генпрокуратуры. Нам не надо было в 1997 году разбираться, сфабриковано ли дело по Анатолию Александровичу Собчаку, потому что нам было очевидно со 100% вероятностью, что оно сначала до конца сфабриковано. Было совершенно ясно, что атака на Собчака в 1997 году – это задача добить недобитого врага, и были понятны те силы, которые, собственно, ее организовывали. Sobchak becomes the mirror for Russian corruption. The press writes of Sobchak's shadow, of the Neva monster. They wildly quote the Attorney General, who, invoking the case's confidentiality, doesn't divulge any specifics, instead saying they're sure to shock and confuse the public. The Attorney General Skuratov promised multiple times to let us interview him for the film, but doesn't show up on the day. Today, after 20 years, the lawyers and I discovered in the 200 volumes of the case only a single relevant episode. The investigation tried to prove that my parents bought the neighbor's apartment with the money from a bribe, but they failed to do so. Dad eventually wins all the defamation lawsuits against the press that accuse him of corruption, but the label still sticks to Sobchak. Вы знаете, ведь есть такое понятие, как инерция. Завели когда-то, ведь, да? Надо же было как-то из этой ситуации выходить, надо еще было что-то придумывать, как это все закрывать. Нельзя же было признать, что завели по надуманным обстоятельствам. В какой-то момент я хорошо помню, что я получил важную информацию о том, что атака совсем тяжелая, и в это время Боря Немцов вместе с Ельциным собирались, по-моему, в Завидово, если я правильно помню. И я успел найти Борю, а у них было в это время очень хорошие отношения между собой. Успел найти Борю и сказать: Боря, слушай, давай откладывай все немедленно. Значит, с Борисом Николаевичем говори, нужно сегодня, там у нас час времени, получить команду Генеральной прокуратуре, немедленно прекратить атаку, иначе мы просто потеряем Собчака. Я сказал Борису Николаевичу, что вот огромные проблемы у Собчака, что его могут арестовать, а президент мне сказал:
а что, он вор? Он меня спросил. Я говорю, вы знаете, вор он или не вор, может решить только суд, но он не такой социально опасный, чтобы его арестовывать. На что он сказал, я не хочу вмешиваться в дела следствия. А через полчаса я ему сказал, вы знаете, Борис Николаевич, вот он может умереть. Он говорит, а почему? Я говорю, потому что у него прединфарктное состояние. У него очень сильно болит сердце. Вот. Опять тягостная пауза, он ничего не говорит. И потом он вдруг сказал, скажите Скуратову, что лежачих не бьют. Немцову удалось Борису Николаевичу уговорить. И один-единственный раз, когда Борис Николаевич позвонил генпрокурору о ком-то, это был именно Анатолий Александрович. Но произошло прямо противоположное. Ровно после этого звонка силовики активизировались, и было принято решение о совсем активных действиях против Собчака. Когда меня туда доставили, вот, со мной случился приступ. Там более 3 часов. Всякого рода были разговоры, нервотрепка. Мне стало плохо. Меня доставили в больницу, вот, где я попал в реанимацию. Как потом выяснилось, инфаркт. Дальше вступает сила соотношения сил, которое было таковым. И риски посадки Собчака были высочайшими. Мало того, никто не знал, что произойдет с Собчаком, если он окажется в тюрьме. Сколько там суток или часов он проживет, и что нам потом сообщат о его судьбе через 3 дня после того, как он исчез из-под общественного контроля. Повторный острый инфаркт миокарда, передняя перегородочная. Мне звонит Владимир Владимирович Путин, который является моим заместителем, и говорит, нужно срочно встретиться. Я просто считал своим долгом помочь Анатолию Александровичу. И вот почему. Если бы я знал или хотя бы у меня были сомнения в том, что он в чем-то виноват, я бы пальцем не пошевелил. Но я не просто был уверен, я знал. Я просто наверняка знал на 100%, что он невиновен. Ходит Владимир Владимирович и говорит, в Петербурге создалась очень тяжелая ситуация. В ближайшие 2-3 дня, по моей оценке, Собчака должны арестовать. Я еду его спасать. Я же понимал, что все равно информация уйдет, кто это делал, кто организовал. И я сказал, был руководителем администрации Юмашев Валентин Борисович. Я ему сказал. Путин мне говорит, что я не могу сказать об этом Борису Николаевичу, потому что я понимаю, что он не отпустит меня и не поддержит меня. Поэтому я ставлю в известность вас. И просто если вдруг случится какая-то неудача, просто я хотел бы, чтобы вы передали Борису Николаевичу, что я не мог поступить иначе, я обязан был это сделать. Поскольку сам я не планировал какой-то умопомрачительной карьеры, с одной стороны, а с другой стороны, вот была судьба Анатолия Александровича, которому я считал себя обязанным тем, что работал в Петербурге. Даже и в Петербурге бы не работал на таком уровне, я бы в Москву не попал. Поэтому на все это сопоставляя, я даже не раз думал. Я не думал, что это... Конечно, я думал, что это может повредить, конечно. Но сомнений в том, что я должен поступить так или иначе, не было. А это как раз было твой день рождения 5 ноября, и совпадали выходные в связи с тем, что 7 ноября, Октябрьский переворот еще праздновался тогда. Я помню, что вот вы согласились сделать широкое празднование. И потом... Это уже 16 лет. Да, и я помню, что ты говоришь, поехали к папе сейчас в больницу. Это было 4-го, по-моему. Я говорю, мам, зачем сейчас ехать ночью в больницу, если вы завтра, ты сказала, что папе уже лучше, и вы завтра вместе придете ко мне на день рождения. Я только потом поняла, что хотела, чтобы я на всякий случай с ним вот как-то перед попрощаться. Я написала расписку, что хочу забрать пациента на праздничные там 3-4 дня домой. И тогда возникла идея санитарного самолета. Во-первых, он не хотел ехать, но уже мы с Шевченко, Юрием Леонидовичем его убедили. Он не хотел? Но тут он понял. И он согласился и сказал, привези мне Ксению попрощаться. Я помню, что вы по телефону мне это потом сказали. Мы прилетели в Париж. Причем, ты знаешь, вот чувства эти были
Вот у меня у самой до конца не было ощущения, что я поступаю правильно. Я понимала, что я его спасаю, но правильно ли я это делаю? Ты спрашиваешь у меня о том, в чем бы я хотела попросить у него прощения. Вот в этих 40 минутах разговора, потому что я его загнала в тупик. Я ему сказала о том, что нужно так, убедила его, привела аргументы, а я понимала, я видела его глаза, и я понимала, что он соглашается со мной, но он этого не хочет. Очень, я не знаю, сложнее у нас не было с ним разговора. Я сказал: Владимир Владимирович, безусловно, это ваше право, но вы понимаете, что если вдруг это все у нас сорвется, то больше нигде уже не сможете работать, и я вынужден буду вас уволить. Я созвала гостей по телефону, который прослушивался. Я назвала гостей, Долю выпишут из госпиталя, мы будем праздновать Ксюшин день рождения дома, приходите. И самое главное было предупредить французскую сторону, чтобы встречала машина скорой помощи, амбуланс в аэропорту Бурже. Конечно, мне очень помог Владимир Владимирович, потому что он мне давал четкие инструкции, причем, когда я говорила: да, все понятно, он так немножко смущался и говорит: Людмила Борисовна, все-таки повторите. На Большой Морской есть агентство Air France, там есть прямые телефоны в Париж, но зайти туда при слежке, наружки и прочее трудно, поэтому я захожу в магазин Трусардер, беру с вешалок разные платья, иду в дальнюю примерочную, как бы их мерить, сама выхожу из задней двери во внутренний дворик, который совмещен с внутренним двориком Air France. Захожу туда, спрашиваю определенного сотрудника, девушку, она дает мне доступ к этому телефону. Я позвонила из него в Париж, непрослушиваемый телефон, я позвонила по нему в Париж, вернулась в Трусарде, купила какое-то платье с таким фирменным красивым пакетом Трусарде, вышла из магазина, села в машину. На следующий день в газете «Новый Петербург» появилась статья Шутова о том, что вот Собчак лежит в реанимации, а его дама в тюрбане ходят по дорогим бутикам, покупая себе шмотки. Но вот я поняла, что версия сработала. И лишь поздно вечером супруга Собчака Людмила Нарусова сообщила журналистам по телефону, что ее мужу в одной из частных клиник Парижа сделана успешная операция на сердце. Я тогда поражался тому, откуда Людмила все это сообразила, сделала. Причем она мне даже не говорила до самого последнего момента. Она мне сказала 6 числа. В конце праздников первые дни рабочие, и Путин появляется, и у меня там глубочайший вздох облегчения, что Путин вернулся, и пресс-конференция Собчака из Парижа. Лучше пускай от меня узнают, чем откуда-то со стороны. Но ответ его меня очень порадовал. Валентин Борисович после небольшой паузы посмотрел и говорит: правильно сделал. Почему я сразу не сказал Борису Николаевичу о том, что Путин решил спасти, по сути, Собчака? Потому что я знал, что Борис Николаевич не просто не поддержит это, а он абсолютно жесточайше запретит это, и, будучи главой администрации, я не имею права идти против этого. И поэтому, зная абсолютно твердую позицию Бориса Николаевича, что нужно действовать по закону, а при том я-то знал, что если действовать по закону, то у нас просто Собчак может сесть. А Борис Николаевич, когда я ему сказал, не посчитал, что я сделал что-то неправильное. Поскольку я его хорошо знал и понимал, он тоже, конечно же, внутренне сочувствовал Собчаку и Путину в этой ситуации.
Здесь был момент максимального риска для Путина, и тогда именно прозвучало со стороны одного из лидеров администрации президента такая характеристика Путина, что это Путин наш парень, он по-настоящему отмороженный. Вокруг было много болтунов, которые не были готовы никакой проект осуществлять. А тут логистика проекта. Он не просто заявил о преданности, он сделал все, что мог, и преуспел. Это успех. Вот это очень важно. Мы очень ценили успех. Его было страшно мало тогда в районе кремлевской администрации, прямо скажем. Я считаю, что это один из тех эпизодов, на которые Борис Николаевич обратил внимание, которые, в конце концов, привели к тому, что Борис Николаевич сделал выбор в сторону Владимира Владимировича Путина. Мы провели с ним очень много часов вдвоем в Париже. Допустим, я его возила по театру в Париже, чтобы немножко его отвлечь. Он жил вот как бедный родственник у своего друга в одной комнате. Мне даже казалось, экономя каждую копейку. Я помню, это был 99-й год, я его позвала на итальянскую комедию дель арте. И вот я увидела в нем какую-то такую перемену, произошедшую буквально, наверное, дней за 10. Вышли мы с ним, сели поужинать на какой-то террасе, и он говорит: мне можно возвращаться. Сегодня из Парижа в Санкт-Петербург возвратился бывший мэр города на Неве Анатолий Собчак. Анатолий Александрович, здравствуйте. Добрый вечер, Светлана. Я после эфира вернулась в нашу комнатку, где мы сидели с редакторами, и сказала им, что Анатолий Александрович хочет вернуться в политику. Но мне кажется, у него это не получится. Meanwhile, Russia's Attorney General resigned from his position. The footage of his encounter with prostitutes is screened on the government TV channel. Vladimir Putin gets promoted to the position of the FSB KGB director. My parents and I yet again go to Paris to celebrate what will be our last New Year's Eve together. Мы сели у телевизора, я помню, обращение президента. И когда он сказал: я ухожу в отставку, я ухожу. Я хочу попросить у вас прощения. Я помню вот эту тишину и Толин взгляд. Он сказал: ну ничего, вот сейчас все будет по-другому. Именно в этот период произошла моя последняя встреча с Анатолием Александровичем. У меня осталась даже бумага, которую Анатолий Александрович написал, сидя у меня в приемной, потому что я в этот момент был у Владимира Владимировича, а мы с ним договорились встретиться. Было это 24 января 2000 года. Уважаемый Дмитрий Анатольевич, к сожалению, у меня в 18:30 телесъемка, поэтому должен уйти. Хотел обсудить с вами ряд вопросов по предвыборной кампании. ВВ должен избираться как кандидат народа. Вас легко обмануть, притвориться плохому человеку хорошему. В общем, да. Я склонен доверять и вообще доверчив по своей натуре. Но меня обмануть может только один раз. Я считаю, что было бы правильно, чтобы съезд поддержал кандидатуру председателя партии Владимира Путина на должность президента страны. Мы являемся свидетелями того, как два высших должностных лица страны публично объявляют, что они придумали некую, по их выражению, в кавычках, конфигурацию для преодоления конституционного предела. Само такое положение дел – очевидный сбой в демократической системе нашей страны. Очевидная поломка, которая должна быть устранена. Я думаю, что Анатолий Александрович в нулевые бы 100% не вписался. Почему? Он был честный человек. Той России, которая уже в 21 веке была, вот он был очень неудобен, я думаю. Он бы был головной болью для всех. Вышел ли бы
Собчак на площадь, ну, конечно, вышел. Ну, конечно, вышел. Собчак не может пройти мимо площади, на которой собралось большое количество народа. Я думаю, что Собчак вышел бы на площадь в 2011-2012 годах. Я считаю, что правильно сделал, что пошел. Я думаю, что Собчак пошел. Антон Александрович пошел бы на площадь? Вы знаете, я думал об этом много раз, честно говоря. И я не могу дать абсолютно точного ответа. Если бы он был в оппозиции, во что я не очень, честно говоря, верю, то тогда бы, естественно, вышел на площадь, будоражил так глаголом, значит, сжег сердца людей. Это сложный вопрос для меня. Это надо не спеша подумать. Не знаю. Каким бы диктатор ни казался сам себе справедливым, именно потому, что он диктатор, он решает по собственному усмотрению, а не по закону, никто в такой стране не может чувствовать себя защищенным. Сегодня, так сказать, барская любовь, а завтра барский гнев и конец всего. Уважение к собственности, уважение к жизни другого человека, к его правам. Вот когда это станет действительно основой нашей жизни, мы можем сказать, да, Россия стала демократическим правовым государством и свершилась. Мы перешли в иное состояние. Я здесь как гражданин, как дочь и наследница одного из основателей новой российской государственности, соавтора Конституции. Если бы на месте Владимира Путина сегодня находился любой другой политик, будь то Алексей Навальный, Михаил Ходорковский, Ксения или, простите, Анатолий Собчак, то вне зависимости от моих личных симпатий или антипатий я все равно обратилась бы в суд, поскольку считаю, что столь длительное нахождение одного человека на посту президента является неправильным, вредит долгосрочным интересам России, препятствует ее нормальному политическому развитию и противоречит требованиям ее Конституции. Dad died on the Baltic coast. He went from Moscow to Kaliningrad right after he joined Putin's campaign. Mom never believed that he died of natural causes, and I never believed in his murder. I have 2 autopsy reports that say experts found no sign of foul play. But today, there is no one left who could tell me about his last day on Earth. Everyone who spent that day with him is long gone. Уроки Собчака, я думаю, противоречивы. Путин рядом с Собчаком мог понять, что ничто не вечно, что очень важно качество людей, которые рядом с тобой. Опыт измены, и это тоже у Путина выражается почти в тех же выражениях, что и у Собчака. Измена значительно хуже вражеской деятельности. Есть враг, а есть предатель. А предатель – это бывший друг. Конечно, он рядом с Собчаком понял, как важен имидж для человека, как важно для человека отношения с прессой, безусловно. Это опыт неудачи. То есть он понимает, что может происходить, когда откручиваются гайки. Ну и теперь мы проводим опыт того, что получаем, знание того, что получается, если гайки все время закручивать. Если бы он шел путем, которым шел Собчак, он бы кончился как Собчак, а он в Кремле. Вы знаете, это так очень звучит жестко, но я действительно считаю, что у политиков бывает такое загадочное явление, причем политиков самой разной политической ориентации, когда они уходят тогда, когда исчезает возможность реализации. Наверное, лучше, когда человек уходит из жизни на каком-то подъеме, на надежде. Вот он ушел так, он был на таком подъеме, мой Володя будет президентом. Он, наконец, я не смог, он сможет. Не вовремя, а хорошо для него. Я думаю, что, в общем-то, ясно, куда нам плыть. Нам ведь нужно выплыть или выйти
с того тупикового пути, который мы избрали, 75 лет шли изолированно от всего мира, отдельно, да еще и других привлекая на этот же самый путь, нам нужно выплыть на ту, ну, как принято говорить, столбовую дорогу, по которой идет все цивилизованное человечество. Вот он умер в 2000-м. Может быть, это хорошо, что он не успел буквально вот очевидно благословить следующее долгое царствование. Вот он остался все-таки отдельно. Он остался вот этим мифом, символом истории начала 90-х и ее политики. Как ты думаешь, ему бы жилось вот в сегодняшнем времени? Тяжело. Не думаю, абсолютно убеждена в этом. Among Dad's documents and the notes kept in his study, I found one note in which he describes what an act of statesmanship is. It goes like this. When we were kids, we used to play King of the Castle. The goal was to stay at the top of a snow-covered hill for as long as possible. But no one can stay at the top forever. You look away even for a moment, and before you know it, you're rolling down the hill, drenched in snow. Only the smartest and strongest realize when their time is up. Then they grab their sled or sheet of plywood and slide down the hill on their own terms. Мы думаем также и о великом Петре, который основал этот город и основал его как самый европейский город в России. И спустя почти 300 лет перед нами снова стоит задача широко открыть это окно в Европу и сделать наш город не только окном, но и широко открытой дверью в Европу. Я призываю всех ленинградцев сохранить выдержку и спокойствие, абсолютный порядок, не допустить каких-либо провокаций и не дать возможность заговорщикам спровоцировать в городе беспорядок. У нас нет против кого вооружаться, мы законно избранная власть, и в нашем ведении находятся все структуры власти. Я надеюсь, что и военнослужащие, офицеры и генералы советской армии, помня о том, что они часть народа, не позволят перечеркнуть еще раз путь к будущему, путь нашего народа к свободе.